Нову послугу англійська онлайн запропонувала сумчанам бібліотеки міста. Завдяки програмі Бібліоміст Сумська міська центральна бібліотека імені Тараса Шевченка отримала безкоштовний курс вивчення англійської мови. Англійську мову вивчити стало просто як 1-2-3. Проект англійська 1 2, 3» в бібліотеці розрахований на тих, хто тільки починає вивчати англійську мову або володіє нею на базовому рівні. Проект англійська 1.23 у бібліотеці реалізується радою міжнародних наукових досліджень та обмінів у рамках програми Бібліоміст інтерактивний курс англійської мови створений компанією Фанмедіа на основі оригінальної методики, розробленою міжнародною командою лінгвістів. Курс складається з чотирьох рівнів: перший та другий призначені для початківців, третій та четвертий для середнього рівня. Головна перевага курсу самостійність. Кожен слухач вчиться у власному темпі, у зручний для себе час. За умови двох занять на тиждень навчання триває впродовж року. Лише в центральній міській бібліотеці на курси записались близько 200 сумчан. Вісім нових комп'ютерів, розташованих в читальному залі бібліотеки, забезпечують ефективне навчання. Інтерактивний курс в бібліотеці нескладний, його самостійно можуть опанувати і дорослі, і діти. Комп'ютер, як той вчитель, виправляє, дає відповіді, але, на відміну від вчителя, має набагато більше терпіння. Для всех охочих в учать английский центральная московская библиотека имени Тараса Шевченко створила комфортные условия: бескостунный интернет, все компьютеры обладают наушниками и микрофонами. Всем понятно, что английский язык нужен каждому из нас. У меня всегда была большая мечта много путешествовать, и чтобы менее дискомфортно чувствовать себя в другой стране, я имею в виду в плане общения, я считаю, нужно изучать иностранные языки. И вот сейчас появилась возможность, причем абсолютно бесплатно, изучать английский язык. Я его учила в школе и в институте. Но понятно, что когда язык находится в пассиве, он быстро забывается. И благодаря этому курсу я его быстро теперь восстанавливаю, уже осваиваю четвертый уровень. Запоминать слова помогают игры и фотоуроки, а представленные в программе диалоги позволяют развивать язык общения. Многие из моих знакомых начали изучение английского языка буквально с нуля. Как оказалось, это не так трудно, и уже многие из них довольны своими достижениями. И хочу сказать, что все мы очень благодарны библиотеке имени Шевченко, которая в программе Библиомист предоставила онлайн курс английского языка. Я всем советую приходить в Сумскую центральную библиотеку имени Шевченко, где созданы прекрасные комфортные условия для обучения. Вам на помощь сюда придут библиотекари, и вы получите действительно большое удовольствие от процесса обучения. Так, меня попросили поделиться впечатлениями о посещении уроков английского языка по программе English123 в имени Тараса Григорьевича Шевченко. Что я могу об этом сказать? Ну, Во-первых, все мы знаем, что английский язык является международным языком, как и принят к официальным документам во всем мире. Как Знание его, конечно, необходимо, я считаю, что он практически каждому человеку, а если, если, особенно если ты собираешься поехать за границу, как, или там таким образом, как у меня, вот дети живут там, чтобы можно было пообщаться с внуками и все прочими. Чтобы ты даже в пути или где-то ты поехал, чтобы ты мог общаться с людьми, ты мог сказать, и они тебя поняли, как говорится. Так. Поэтому, вот посещая вот эту вот программу, English 1, 2, 3, я начал изучать английский язык. И скажу, что программа очень хорошая, как говорится. Так. Она мне во всех помогает. Каждое занятие там, уже мой словарный запас. Так увеличивается так и практически уже я сейчас могу выразить то что я хочу понимаете что же я хочу а Дальнейшим изучением, дальнейшее изучение, так, придет, да, придет к тому, что я и буду понимать, что мне отвечает, как говорится, и может быть, и глядишь в самом лучшем виде и думать по-английски, как говорится. Я думаю, что посещение вот этих уроков, этих курсов, как говорится, очень полезно. Если меня спросят, как говорится, буду ли я продолжать, конечно, я буду. Тем более, что изучение этого английского языка у меня ну, сначала было вроде необходимости, а сейчас стало, ну, просто как человек. Потребностью потребности. стало, ну, неудобно сказать, как хобби или что там. То есть мне получает этого колоссальное удовольствие, Вот что я хочу. Я очень работаю, благодарен сотрудникам библиотеки, которые всегда и проконсультируют меня, ответят на вопросы, которые мне не по ней понятно, так, и дадут направление для правильного изучения этой программы. Большое им спасибо. Запись наступную группу триває. приходите до библиотеки. Выучайте английскую онлайн.